от дедов своих, как эти дети, завороженный сказом, узнавал я вековую дорогу хоры, дорогу, что ведет из седых глубин столетий к моему сердцу. Гора, она родилась давно, может быть, именно здесь, на крутых берегах Днестра, а может, у стен этой крепости. Она родилась в лихое, грозное время. В минуту передышки меж боями рождалась гора. Черпала она силу и мужество. Эти воины, мои предки, даровали ей бессмертие. Своей обороняли они землю от набегов вражьих орд, стерегли покой полей, красу, дойн и хорд.